Это снова мы. Кузька купил сегодня болгарку. Болгарка нам обошлась 1240 гривен. Болгарка фирмы Techman. Да, Кузька? Мощность данной болгарки 1400. Сейчас будем делать ее распаковочку. Хотя говорили в магазине, что все запаковано, но не все так хорошо. Когда-то она уже была распакована. Магазин, повторюсь, у нас Моби Жук. Такой есть магазин интернетовский, называется он Жук. Вот тут я почему заказал именно там. Доставка бесплатна. Цена адекватная. Ну, посмотрим. Сейчас сделаем распаковку данной болгарки и глянем. Снимаю, как говорится, снова на коленке. Все происходит в ремонтных условиях. Ремонт идет. Все тут. Данный болгарин покупался для того, чтобы шлифовать именно стены, потолок. Все это будет делаться такой хорошей коронкой, черепашкой. Но для этого я ее взял. Тут, конечно, ее расхваливают. НСК подшипники. Все класс, все супер. Ну, давайте приступим к распаковке. С нуля. Ключ вылетел. Ключ более-менее жесткий, нормальный. Инструкция. Ну, это, так понял, у нас Зенит, Techman. Это все одно и то же пошло. Переименованный Зенит, скорее всего. Быстросъемный кожух. Какая-то уже царапина, кстати, на кожухе. Господи. Ладно, все какое-то такое кривоватенькое. Ну ладно, посмотрим. Сама болгарка. Вот так вот. Запах от нее идет, конечно. Ох, такой хороший, ядреный. Уже смазка, что ли, потекла через кнопку. И есть немного следы. Ручка самая Дешман называется. Что мы тут имеем? В руке сидит нормально. Через кнопку, конечно, смазка протекла. Господи. Да. Что тут у нас? Шпиндель. Гайки. Люфта нету, кстати. Что пишет? Techman. Так, такой 1400 ватт. От 3 до 11 тысяч. Серийный номер. Дата выготовления. Ух ты. Январь 2021 года. Самый свежак. Можно так сказать. Регулятор оборотов. Ну, будем пробовать ее вот так вот ставить черепаху. И мне надо обработать стены. Для этого я ее и брал. В принципе,
Сейчас даже поставим ручку. Но ручка, конечно, убогая. Это пипец. Для вся какая-то... Да, сколько она прослужит, непонятно. Честно сказать, думал, ну здесь как бы качество такое нормальное. Так вот кнопка нажимается. Двойная защита. Можно сейчас даже ее попробовать включить. Регулятор оборотов. Работает. Посмотрим, как она себя проявит в боевых условиях. Чуть позже запилю ролик, как мы будем с ней шлифовать стены. Как тут удобно. Ну, в принципе, удобно. Положение рукояток все у нас две. Раз. Но рукоятка это пипец просто. Какая-то корявая вся, с заусенцами. Посмотрим, как у нас он проявит данный болгарин на шлифовке стен. Брался он именно для этого. Кстати, что хочу сказать. Хват удобный и тут. Вот здесь. Второй рукой, конечно, да, надо нажимать тут кнопку. Раз, два. Так не нажмешь. Вот так вот. Одним пальцем. Начала блокировка. А потом уже основная кнопка. Ну, приноровимся, посмотрим. Так что вот так вот. Чуть позже уже попробую с черепахой. Ну, правда, кожух кривой. Это, конечно, мечта всех моих дней. Ладно, оденем, посмотрим. Может, не так страшно, как его малюете. Все. Посмотрим, как отработают свои 1240 гривен. Насколько их хватит. Как говорится, идем по следам Николая Дотошного. Он там так ее расхваливал. Я, кстати, на этот ролик и повелся. Ну, резина как бы здесь хорошая. Это уже пластик. Но я бы не сказал, что это металл. Единственное, конечно, что смазка через кнопку вытекает, жидкая. Это, кстати, не алё. Наверное, ее чуть позже разберу. Может быть, даже смазку и поменяем. Ну, что это такое? Через кнопку давит смазка уже. Ну, как бы не есть хорошо. К инструкции. Открыл мануал. Прорабушка. Будем читать? Кучка. Читать будем мануал? Давай почитаем. Ну, то, что я буду делать, это вообще против всех правил. Здесь у нас что написано? Угловая шлифовальная машина ТАК 12/1400 применяется для абразивного удаления коррозии с металлоконструкций, зачищения обработки сварных швов, шлифования резания изделий с металла без применения воды. Конструкция предназначена в использовании в бытовых условиях. То есть под вот это вот, то, что я запланировал шлифовать стену чашкой, она вообще не предназначена. Но это я все беру во внимание. Понятно, что меня инструкция предупредила. Здесь этого нет. Ну, что ж. Я ее, в принципе, брал для стен, для бетона, для шлифовки. Для шлифовки вот таких вот корявых белов. Это все будем шлифовать, выводить. Для шлифовки потолка,
совсем это металл. Но это ее ждет впереди. Для этого она и предназначена у меня на данном этапе. Кузька все одобрил. Все отлично. Следующий этап уже работа. Решил я ее разобрать, глянуть, что внутри, сравнить обзор Николая Дотошного с реальностью. Поехали, все сделаем по бырику, глянем, как оно и что оно есть. Так, щетка, крышка, щетка держателя. Что мы тут видим? Термоусадочка. Все как положено. Как говорят, а-ля Макита. Посмотрим на эту а-ля Макиту. Щетка. Вон, кстати, притирочные эти полосы, которые так все любят говорить. Пока вот сюда вот ставим, чтобы перевернуть. Смотрим, что здесь. Опять же, все делаем на коленке. Ремонтирована комната. Другого тут у нас не дано. Ну, что мы тут видим? Тоже все термоусадочка. Аккуратно. Отводим. Смотрим. Ну, то же самое. Ну, щеточки сделаны аккуратно. Молодцы. Здесь молодцы. Открутим крышку редуктора. Болты, кстати, мягкие. Слизывается. Посмотрим, как она там внутри, смазка поживает. И стоит ли ее менять. Конечно, не профессиональный блогер, чтобы вам там джин-джин-джин показать за 3 секунды. Но что-то в этой жизни умею. А вот она и смазка. Кстати, на подшипничке стоит. Видно смазка. Но попробуем на этой смазке поработать. Глянем, как она пойдет. Подшипник, кстати. Подшипник люфта не имеет. Все классно. Шестерня у нас без шпонки. Напрессована. Смотрим, что тут внутри. Ну, кстати, посадочное место под подшипник какой-то там с прорезью какой-то. Да. Интересно собрано все. Как там говорят, мало смазки. Ну, посмотрим. Так, ну что, попробуем сейчас извлечь якорёкс. Правильно. Сейчас только щетки достанем от седова. Кстати, говорил Николай тогда, класть удобно. Вот они, подпорки.
Посмотрим, как это будет все удобно работать. Так вот и достаемся. Вот и достались. Вот он наш якорек. Новенький. Где там подшипники? У нас какой там, кстати. А что там они говорили? Какой подшипник там у нас? Фонарь. А подшипник-то какой-то CHL. Но не тот, что написали. Вот это я понимаю. На Йо. Ну, второй не буду я разбирать сейчас пока. Но подшипник стоит не тот, который указан в этом. CHL. Вот его наименование. Да, ну, бронь есть. Лак есть. Но подшипник уже не тот, что на коробке указан. CHL. Да. Мелочь, но уже неприятно. Вот про эту крыльчатку Николай говорил. Ну, и здесь как бы особых проблем я не вижу. Конечно, посадочное место под подшипник вызывает у меня удивление. А что у нас какой-то прорезью? Да и смазка какая-то такая дешманская. Ну, есть. Это посадочное месте подшипник гуляет. Ну, посмотрим. Вот он сам у нас залит. Статор. Заливка есть. Нормально. Не хочу диффузор снимать. Ну ладно. Подденем его. Вот так вот выглядит все. Резинка под подшипник есть. Нормально так залито. Ну, якорь залит хорошо. Статор тоже залит. Будем работать. Вот, кстати, сниму ближе то, что у нас какой подшипник стоит на конце якоря 608, что тут 613 CHL, но никак не японское произведение искусства. Походу у нас все-таки начинает потихонечку жестко кидать. Якорь залит, повторяюсь, хорошо, просветов нету, бандаж есть. Сейчас еще раз внимательно рассмотрел шестерню, подшипник. Шестерня все-таки посажена на шпонку, шпоночный паз. Не стал я уже этот весь узел разбирать целиком. Саму болгарочку я собрал. Меня, конечно, смущает это вот посадочное место подшипника. И то, что смазку немного, сейчас вот собирал, немного выгнала на диффузор крыльчаткой. Но немного поработаю, притрется, я все равно это все дело заменю. Смазку я же, в принципе, взял. А так, конечно, расстроило то, что подшипник не Made in Japan стоит. Ну, второй не стал уже колоть. Времени просто много уже. Поздно уже. Сколько уже? 22:53.
Пора уже спать ложиться, завтра рано вставать. Да и я думаю, там стоит такой же. Через время все равно я буду делать ревизию. Все сниму да покажу. Все, ребята, до новых встреч. Всем спокойной ночи, до завтра.